Всем привет! В этом видео вы узнаете, как избавиться от першения в горле и кашля с помощью вкусного горячего коктейля. Для приготовления целительного эликсира понадобится 1 спелый банан, 2 чайные ложки какао-порошка, 200 мл молока и 2 чайные ложки натурального меда. Очистите банан от кожуры и разомните до состояния пюре. Добавьте какао и залейте смесь горячим кипяченым молоком. Подсластите медом и тщательно перемешайте. Принимайте средство в теплом виде перед сном на протяжении 3-5 дней. Данное средство прекрасно снимает раздражение в горле, убирает сухость, смягчает ткани слизистых, борется с основной причиной кашля, нейтрализует бактерии и повышает защитные функции организма.